Всем привет! Ну а сегодня у нас сравнение, какой же унитаз купить, обычный или подвесной. Опять воду не включили. Основное преимущество обычного унитаза, он целиком комплектный и по факту устанавливается прямо из коробки. У него в комплекте сам по себе унитаз, сливной бачок и даже крышка. Ну и что касаемо габаритов. Минимальная комплектация унитаза составляет 68 сантиметров. Однако нужно учесть, что сам по себе унитаз подключается к фановой трубе при помощи гофры. Соответственно, унитаз чаще всего плотно к стенке не стоит и отодвигается примерно вот настолько. Это сколько? 18 сантиметров. Сейчас перейдем к подвесному унитазу. Основная его прелесть в том, что он подвесной, а это значит, можно будет спокойно под ним убираться. Ну и вообще, посмотрите, как стильно он смотрится. Перейдем к измерениям. Сама инсталляция от 10 до 13 сантиметров, плюс слой гипсокартона, а также плитки. Добавим еще 3 сантиметра. Ну и сам по себе подвесной